друзья мои, от Бога благодать. С теплом души любви несете слово, когда-нибудь мы будем вечерять все вместе за большим столом Христовым. Жизнь разбросала нас по городам, по разным странам, по земным округам. Вы приросли ко мне, я сердцем к вам, и мы духовно чувствуем друг друга. У нас одна на всех благая весть, одно над нами небо голубое. Пока мы вместе, значит, сила есть. Господь соединяет нас с собою. Мы делим все до крохи пополам, и с каждым днем к друг другу ближе, ближе. Поодиночке будет трудно нам, поодиночке просто нам не выжить. Не знаю я, придет ли этот час, смогу ли я обнять вас на пороге, но я в молитвах вспоминаю вас, мои друзья, возлюбленные в Боге.